Александр Блок. Вечер тихий и морозный, только снега нет и нет. За окном включили звезды, в доме выключили свет. Из-за леса туча вышла, дом притих и замолчал. Ночью кто-то еле слышно в окна лапками стучал. А под утро серебристой, белоснежной тишине кто-то чистый и пушистый на моем лежал окне. Александр Блок. Ветхая избушка, вся в снегу стоит. Бабушка-старушка из окна глядит. Внукам-шалунишкам по колено снег. Весел ребятишкам, быстрых санок бег. Бегают, смеются, лепят снежный дом. Звонко раздаются голоса кругом. В снежном доме будет резвая игра. Пальчики застудят, по домам пора. Завтра выпьют чай, глянут из окна. А, уж дом растаял, на дворе весна. Александр Блок. Снег да снег. Снег да снег всю избу занесло. Снег белеет кругом по колено. Так морозно, светло и бело. Только черные-черные стены. И дыхание выходит из губ застывающим в воздухе паром. Вон дымок выползает из труб, вон в окошке сидят с самоваром. Старый дедушка сел у стола, наклонился и дует на блюдце. Вон и бабушка с печки сползла, и кругом ребятишки смеются. Притаились ребята, глядят, как играет с котятами кошка. Вдруг ребята пескливых котят побросали обратно в лукошко, прочь от дома
на снежный простор. На салазках они покатили, оглашается криками двор. Великаны из снега слепили, палку в нос провертели глаза и надели лохматую шапку, и стоит он, ребячья гроза. Вот возьмет, вот ухватит в охапку. И хохочут ребят, кричат, великан у них вышел на славу. А старуха грядит на внучат, не перечить ребячьему нраву. Иван Бунин. Первый снег. Зимним холодом пахнуло на поля и на леса. Ярким пурпуром зажглися пред закатом небеса. Ночью буря бушевала, а с рассветом на село, на пруды, на сад пустынный первым снегом понесло. И сегодня над широкой белой скатертью полей мы простились с запоздалой вереницей гусей.
Иван Бунин. На окне серебряном от инея за ночь хризантемы расцвели. В верхних стеклах небо ярко-синее, и застреха в снеговой пыли сходит солнце, бодрое от холода, золотится отблеском окно. Утро тихо, радостно и молодо, белым снегом все запушено. И все утро яркие и чистые, буду видеть краски в вышине, и до полдня будут серебристые хризантемы на моем окне. Иван Бунин. Метель. Ночью в полях под напевы метели дремлют, качаясь, березки и ели. Месяц меж тучек над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Мне ночью меж белых берез бродит в туманном сиянии мороз. Ночью в избе под напевы метели тихо разносится скрип колыбели. Месяца свет в темноте серебрится, в мерзлые стекла по лавкам струится. Мнится мне ночью меж сучьев берез, смотрит в безмолвные избы мороз. Мертвое поле, дорога степная, вьюга тебя заметает ночная. Спят твои села под песни метели, дремлют в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью. По степи кругом бродит мороз на погосте глухом.
Клещеев. Зимнее катанье. Посмотри, на небе звезды, снег блистает серебром. Едем, друг мой, ночью зимней, мчаться весело вдвоем. Полетит, как птица тройка, колокольчик зазвенит, и раскинется пред нами бесконечной степи вид. Все, что сердце днем тревожит, и забот докучных рой, и судьбы насмешки злые, все забудем мы с тобой. И пускай перенесемся, обаяния полны в мир волшебных пестрых сказок нашей доброй старины. Будем думать, что в хрустальный ты дворец заключена, что тебя я похищаю от седого колдуна, что мечом моим булатным сторож твой косматый зверь поражен, и мы с тобой птицы вольные теперь. Право, этот мир чудесный лучше нашего в сто крат, лучше козни чародеев, чем житейский наш разлад. Едем, ждут за воротами сани, крытые ковром. В небе месяц, в небе звезды, снег блистает серебром. Даниил Хармс. Буря мчится, снег летит. Буря мчится, снег летит, ветер воет и свистит. Буря страшная ревет, буря крыши с дома рвет. Крыша гнется и грохочет, буря плачет и хохочет. Злится буря, точно зверь, лезет в окна, лезет в дверь.
Даниил Хармс. Как Володя быстро под гору летит. На салазочках Володя быстро под гору летел. На охотника Володя полным ходом налетел. Вот охотник и Володя на салазочках сидят, быстро под гору летят, быстро под гору летели, на собачку налетели. Вот собачка и охотник и Володя на салазочках сидят, быстро под гору летят, быстро под гору летели, на лисичку налетели. Вот лисичка и собачка, и охотник, и Володя на салазочках сидят. Быстро под гору летят, быстро под гору летели, и на зайца налетели. Вот и заяц, и лисичка, и собачка, и охотник, и Володя на салазочках сидят. Быстро под гору летят, быстро под гору летели, на медведя налетели. И Володя с той поры не катается с горы. Даниил Хармс. Что это было? Я шел зимою вдоль болота, в галошах, в шляпе и в очках. Вдруг по реке пронесся кто-то на металлических крючках. Я побежал скорее к реке, к речке, а он бегом спустился в лес. К ногам приделал две дощечки, присел, подпрыгнул и исчез. И долго я стоял у речки, и долго думал, сняв очки. Какие странные дощечки и непонятные крючки. Сергей Дрожин.
снег летает и сверкает в золотом сиянии дня, словно пухом устилает все долины и поля. Льдом покрылась речонка и уснула до поры. Звонким смехом ребятенки уж катаются с горы. И крестьянин обновляет на дровнях дорогу в лес. Снег летает и сверкает, тихо падая с небес. Фёдор Шкулёв. Зима. Где речка золотом играла, ведя беседу с камышом, теперь лежит там лёд хрустальный, сверкая чистым серебром. Где рожь, как море, волновалась, где пышные цвели луга, теперь там грозно и сердито гуляет вьюга и пурга. «Сколько снегу! Сколько снегу!» — закричала детвора и, забрав лопаты, сани побежала со двора. Щеки аллея зорьки, глазки звездочкой горят. И безумолку все разом и кричат, и говорят. Звонкий смех их раздается по морозу далеко. Вот за что люблю я деток, горячо и глубоко. Не доели, не допили, но завидели простор. Лица счастьем озарились, ясным солнцем вспыхнул взор.
Апухтин. Ризой белою пушистой ели искрится светло, блещет тканью серебристой, льдом одетое стекло. Сторона лесов далеких снегом вся занесена, и глядит с небес высоких круглолицая луна. Иван Никитин. Встреча зимы. Поутру вчера дождь, стекла окон стучал, над землею туман облаками вставал. Веял холод в лицо от угрюмых небес. И Бог знает, о чем плакал сумрачный лес. В полдень дождь перестал, и что белый пушок, на осеннюю грязь начал падать снежок. Ночь прошла, рассвело, нет нигде облачка. Воздух легок и чистый, замерзла река. На дворах и домах снег лежит полотном, и от солнца блестит разноцветным огнем. На безлюдный простор побелевших полей смотрит весело лес из-под черных кудрей. Словно рад он чему, и на ветках берез, как алмазы, горят капли сдержанных слез. Здравствуй, гостья зима, просим милости к нам, песни севера петь по лесам и степям. Есть раздолье у нас, где угодно гуляй, строй мосты по рекам и ковры расстилай. Нам не стать привыкать, пусть мороз твой трещит, наша русская кровь на морозе горит. Искони уж таков православный народ. Летом смотришь, жара в полушубке идет, жгучий холод пахнул,
Все равно для него поколений в снегу говорит ничего. В чистом поле метель и крутит, и мутит. Наш степной мужичок едет в санках, кряхтит. Ну, сокольки, ну, выносите, дружки. Сам сидит и поет. Не белыт снежки, да и нам ли подчас смерть не встретить, шутя? Если к бурям у нас привыкает дитя, когда мать в колыбель на ночь сына кладет, под окном для него песни вьюга поет. И разгул непогод с ранних лет ему люб. И растет богатырь, что под бурями дуб. Рассыпай же, зима, до весны золотое серебро по полям нашей Руси святой. И случится ли к нам, гость незваный придет, и за наше добро с нами спор заведет. Уж прими ты его на сторонке чужой. Хмельный пир приготовь гостю, песню пропой. Для постели ему белый пух припаси и метелью засыпь его след на Руси. Фёдор Иванович Тютчев. Чародейкою зимою. Чародейкою зимою околдован лес стоит. И под снежной бахромою, неподвижную, немою, чудной жизнью он блестит. И стоит он околдован,
ни мертвец, и ни живой. Сном волшебным очарован, весь опутан, весь окован легкой цепью пуховой. Солнце зимнее ли мечет на него свой луч косой, в нем ничто не затрепещет, он весь вспыхнет и заблещет ослепительной красой. Огарёв. Деревенский сторож. Ночь темна, на небе тучи, белый снег кругом, и разлит мороз трескучий в воздухе ночном. Вдоль по улице широкой избы мужиков ходит сторож одинокой, слышен скрип шагов. Зябнет сторож, вьюга смело злится вокруг него. На морозе побелела борода его. Скучно, радость изменила, скучно одному. Песни его звучит уныло сквозь метель и тьму. Ходит он в ночи безлунной, бело утро ждет, и в края доски чугунной стальной грустью бьет, и, качаясь, завывает звонкая доска, пуще сердце замирает, тяжелей тоска. Thank you.
Огорёк. Дорога. Тускло месяц дальний светит сквозь туман, и лежит печально снежная поляна. Белые с морозу вдоль пути рядами тянутся березы с голыми сучками. Тройка мчится лихо, колокольчик звонок, напевает тихо мой ямщик с просонок. Я в кибитке валкой еду, да тоскую, скучно мне, да жалко сторону родную. Огарёв. Там на улице холодом веет, завывает метель под окном. Еще ночь над землей тяготеет, и все спит безмятежно кругом. Я один до рассвета проснулся и безмолвно камин затопил, и трескучий огонь встрепенулся, и блуждающий отблеск разлил. Тяжело мне и грустно стало, и невольно на память пришло, как мне в детские годы бывало у камина тепло и светло.
Галина Галина. Утром. Что такое? Утром рано. За окно кидаю взгляд. В белых шубах великаны неподвижные стоят. И блестит парчою новой их пушистый белый мех, будто шапкой бобровой крыты головы у всех. А вчера еще тоскливо жались голые стволы. И глядел на них тоскливо хмурый день холодной мглы. Видно, сам мороз зимою в санках ночью прикатил и пушистой пеленою сад и двор запорошил. Все кругом повеселело, стало чисто и светло, и земле под шубкой белой спать так сладко и тепло. Галина Галина. Зимой. Одной надеждой о весне зимою я живу. Я вижу темный лес во сне, и солнце, и траву. Не очарует он меня, седой колдун, мороз. Мне снится ландыш и семья. Мне снится шум берез. Зачем бриллианты и парчу принес старик с собой? Ведь я цветов одних хочу, одних цветов весной. И долго будет под окном суровый дед грозить за то, что сердце он моем не может снов убить.
Саша Черный на коньках. Мчусь, как ветер на коньках, вдоль весной опушки. Рукавицы на руках, шапка на макушке. Раз, два! Фу, ты поскользнулся! Раз и два! Чуть не кувыркнулся! Раз, два! Крепче на носках. Захрустел, закрякал лед. Ветер дует справа. Ёлки-волки! Полный ход из пруда в канаву! Раз, два по скользкой дорожке. Раз и два веселые ножки. Раз, два вперед и вперед!
Саша черный, волк. Вся деревня спит в снегу. Ни-гу-гу. Месяц скрылся на ночлег, льется снег. Ребятишки все на льду, на пруду. Дружно саночки визжат, едем в ряд. Кто в запряжке, кто седок, ветер в бок. Растянуться наш обоз до берез. Вдруг кричит передовой: черти, стой! Встали санки, хохот смолк. Братцы, волк! Ух, как брызнули назад, словно град, в рассыпную все с пруда, кто куда. Где же волк? Да это пес, наш барбос. Хохот, грохот, смех и толк. Ай да волк!